Також після того, як наші журналісти витягли всю цікаву інформацію від студії 4 a Games, їх запросили на сцену, де, так би мовити, поставили під розстріл за запитаннями про гру. Від насолоди поставити своє ексклюзивне запитання, не відмовили собі і ми. Головний вопрос, який всі інфікують будь-які вітро настати э, мультиплеєр і на терапіти. Ну, даю ответственному человеку, который этим занимается уже давно. Да. Всем привет! Поэтому сейчас э, э, много людей специально себя на мультиплеером и э, попасть в наблюдение за дня, чтобы вербиться в этой игроки, которые любят мир метро, вот, вот какой он такой есть какое-то оружие, как там вообще все происходит, чтобы они мультики вот, тоже пойдет да, получали. Но при этом, чтобы это был мультиплеер, на уровне со всеми например, мейнстрим проектами, батла. О, я не сравниваю с ними метро. Я говорю, что это будет проект на уровне, что это был баланс, оружие, удобство, понимание такое. Но при этом мы готовим уникальное решение, будет, будет рассчитан именно для людей, которые очень нравятся. Так что будет, и я надеюсь, скоро его попробуете. Спасибо. Оперативный режим тоже будет, но а о нем пока не не могу, но он будет. Спасибо. Пардон. Из монстров. Скажете, да, да, да. Будут новые монстры. Вот он, падающая как-то уверенно. Но если вы обратили внимание, на поверхности уже не совсем ядерная зима, а на поверхности скорее ядерная весна. Соответственно, идет тайна, то... Обращаетесь? Вода. А дальше я не могу. классно, что Есть новые, разные монстры Всевозможные монстры друзья, тебя вас. Новые. Ну, Друг... и... добавление к тем, которые Ссан. мы были, но у них обновлен модельный ряд, инновационный ряд. У <су> с... ну, примерно столько же новых монстров и... В принципе, мы гордимся тем, что каждый новый монстр это не калька с предыдущего с другой моделькой и там, другим звуком, а это реально новый геймплей, новый подход. Новые модели от монстров, седан, это как Да, Друзья, кстати, самый лучший вопрос, по мнению ребят, получит риск, понятно. Но хороший вопрос. Не про то, как Давайте, Костя. Здравствуйте. А скажите, пожалуйста, какая версия из них будет приобретать? Я, Я пошел опять слово лидер Нет такого понятия, как лидирующий лес. Выглядит больше будет абсолютно точно это хаэдовые PC. Потому что железо PC ушло уже гораздо дальше, чем современные консоли, и как Xbox и PlayStation. Но мы не делаем упор ни на одну из версий мы разрабатывали всегда одну. Это одна единая игра. Для людей с мощным железом это будут суперская картина, потрясающие эффекты. Классное освещение. Но наши проблемы с на том, что для владельцев не ящика, не двое. это также было очень клево. Но это единая игра, преимущественная. Будет ли это игра на PC и порт на нет. Нету портов. Еще раз. Это, это, это единая игра. Да? Каждый день, когда мы создаем версию, это все делается одной кнопкой. И появляется три сразу. Это, это единая игра. И мы стараемся, чтобы она как можно лучше выглядела и игралась на всех платформах. Все, спасибо. Пожалуйста. Да, это

Были более вопросы, что вообще миниган делать в этой игре. Все, а, знаю, в этой игре появится много новых видов оружия. Каждому из них был определенный подход. Это оружие должно соответствовать миру метро. Это оружие с инженерной точки зрения имеет право на жизнь. То есть оно теоретически могло быть создано. пример тоже тот миниган, который вы видели, это первоначальная версия это некая смесь будильника с пулеметом, э -э, потому что раскрутка трех столов, ну, как я, я думаю, многие из вас знают, э -э, при этом не гигане считается электродвигателем. У нас это мощная пружина, э -э, как будильник, которая создает первоначальный раскрутку. Его можно продать до более мощной версии с маленьким бензиновым двигателем от летающей модели. Но он будет торчать, э -э выдавать много дыма, но при этом выдавать хорошие обороты. При этом важно отдавать себе что Артем в нашей игре теперь уже не маленький мальчик, который впервые покинул свою ВДРХ. Теперь это рейнджер, это умудренный опытом боец. Рейнджер Спарты, а Спарта является защитой всего метро от внешних воздействий, и внешних опасностей. Поэтому деньги у них есть. Но но при этом э, в данной версии n 3 видна ну, некая э, ну, данность э, короткой презентации. Да, для для Он немножко был в данном случае для попкорна. <laughs> Он будет по игре, появляться, но не... Ну да, денег все-таки не так много. Спасибо. Спасибо. еще один вопрос по поводу мультиплеера. вот на видео, которые а, вы видели, видны какие оружия как мини-ан, как То есть это не будет влиять баланс в мультиплеере? Да, конечно, будет влиять. Но... Да, он в То есть, да просто, просто Да, мы неоднократно в разработке. Мы каждый день играем в наши мультиплеер. Я, как сказать, с утра до вечера. с проблемой там. Да. Миллиард гимба, блин, что делать, зажали, но это все, вопросы баланса, которые стоят перед разработчиками. Мы сделаем, постараемся, чтобы все было клево. Вы очень много говорили про то, что хочет играть задурить, ЗИВ, задурить ну, одну лучшую атмосферу. Чи у вас идеи дозволить на цели принять участие в перетворении живой свиньи в банке Душонки? Кобелки. Нет. Весь процесс интересует, да. Ноги, виск, вот это все, да? Хорошая идея, да. Нормально. Нет. Слава Богу. Потом в банку душоночку подварить немножко. Хорошая игра получается. Веселый фермер такая. Мы с вами общались, вы произвели впечатление такого доброго человека. Нашел. Если реалистично, то прям там такие вещи. Банк лаборатория, люди, немножко малыка. Правилка, супер, нам, правильно, супер. Давайте далі, я провіжу, як ви це думають. Я, я, думаю. ну, я по вас побачити зараз щось про гру метро, але не будемо У ну, вас же на кожній виставці питання мене, які теж саме. І по суті, ці питання ви зміг злетить купить. Моя спитаю щось інше. Чому ви вирішили стати розробником і борців? Яка була печати? Банально? Но это ж на вечер тема. Саша, не Я не буду не слушать. Авиационный инженер на лица. Девастирование пропущенной части авиационной на основе анализа стационарной структуры газового звонка. Что это? Я пришел в ограделовой изоляции. Это все происходит в один день. То есть, пем, и пошел. Ну, понятно, что есть и подготовительный этап, почему У меня проплаченное сообщение. Играйте в доту, Если говорить о том, как, наверное, каждый из нас стал разработчиком то той собственных каких-то мотиваций. Но я, наверное, как, как и многие здесь, когда -то тоже посещал выставки компьютерных игр, любил компьютерные игры, люблю по сегодняшний день, они меня всегда интересовали, и мне всегда хотелось бы оказаться на месте одного из этих разработчиков. В принципе, мечта человеком движет, движет к цели. И, ну, собственно говоря, наверное, в первую очередь нужно не просто мечтать и сидя на диване, а нужно, наверное, что-то начать делать и все обязательно получится. Пользоваться я компьютер на все это, все такие ну, ну, да, ну, да. <laughs> объемы. <Пардон, смех> скажи еще сейчас, какие вы попытаетесь закончить? Инженер, механик, авиационный навык. Ну, тогда это назывался Китай. Ничего. Ничего. торгово экономический университет национальный. А что ты в команде разговаривал? Ты не подтвердил информацию? Я так не подтвердил. Тут ли по-моему, что ты там готовили, в Я не уверен. Один из наших главных программистов, когда получал министр штаб, его спросили, вы занимались военной службой? Я занимался. Что отвечать? Давай промру правду. Да. Там да". да", да". да". да", да". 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 вопрос какой? Военный разведка, военная разведка. После этого высыпала страниц 20 текста и говорил: Давай нажимаем back. Не занимался, не, не участвовал и военные училища, это ну, в институт вводить технике. Очень разные люди и ну, на самом деле в этом не наша сила и в этом не наша слабость. На Западе людей готовят специально для создания а университеты, колледжи и прочее. Здесь все э, вопрос э, энтузиазма и, и ну, желания. Э, результаты становится, что мы делаем игры. В общем-то, не похожи на западные игры. Минусом становится, что все это приходится делать так. Пять месяцев неделей. К сожалению, что-то годы идут, а лоб политят. Яхта. вас будет стоять, если вы побольше. Скажите, как это но сами по Но туда приехали советские противогазы. И э, было очень забавно наблюдать, когда толпы американцев э, прыгали, чтобы получить противогазы. А потом они все на себя одевали. И вот там, говорят, толстая негритянка, на лет 50, идет в противогазе по выставке, Ну всі скаже, що найлдший фрістан на виставці. Тобто Вам приставило за модель. От і все, що ми змогли дізнатись про метро Last Light на заході Games Day. Особливо цікаво, що поштовх до української локалізації все ж є, хоч і незначний, але ж ми не стоїмо на мертвому місці. Зрозуміти розробників можна, тому що для бізнесу це не вигідно. Тому потрібно сгрудоваться и набрать 100 тысяч геймеров, які зможуть придбати гру рідною мовою.